Хотите приобрести монеты на FIFA 16 Ultimate Team? Ищите продавца с отличным курсом, моментальной доставкой и безупречной репутацией? В таком случае мой партнер Godsman Burn именно тот, кто вам нужен. Ссылка в описании. Всем привет, с вами Лакер, и знаете, когда Роналду с рейтингом 97 и Месси с рейтингом 96 попадают в одну команду недели, то это такой серьезный намек на то, чтобы записать пак-опенинг. Но все же у тебя есть право на небольшое сомнение. Но когда к ним добавляют еще мотом карточку Ибрагимовича с рейтингом 94, то здесь без шансов. Ребят, сегодня я рекомендую вам новый перспективный канал о футболе Сафа ТВ. Его авторы еженедельно делают качественные обзоры на лучшие футбольные события Европы, приправляя все интересными фактами и юмором. Уверен, вам понравится, так что обязательно заходите, оценивайте и подписывайтесь. Ссылка в описании. Да, ребят, вам это не показалось, вас не обманули. Мы действительно ловим сейчас мотом Ибрагимовича 94. Роналду 97, Месси 96, ну и лично я еще был бы рад вытащить Беллерина. Паки мы будем открывать только за 7500, к счастью, потому что были бы промо, пришлось бы открывать их, а в них бы ничего не выпало. А так, мы откроем паки за 7500, внимание, на 12 тысяч FIFA поинтсов. Только паки за 7500. Это будет круто, и я надеюсь, что мне упадет кто-нибудь из этих бестов. И чтобы еще немножко привлечь удачу на свою сторону, я думаю, нужно сделать кое-что. Да, я думаю, что вот с этим парнем за спиной вероятность того, что он выпадет, ну, немного повышается. Поехали. Итак, первый пак с Ляказетом, и нам тут падает, кстати, из ПСЖ. Хорошее начало, потому что игрок из ПСЖ нам упал. Второй пак и снова с Ляказетом, и в нем нам падает рарный защитник. Я думал, Сильва какой-нибудь, но нет. Так, а тут у нас будет, да. Отлично. Как насчет того, чтобы скипнуть этот пак, и скип нам ничего не принес? Нет. Что вы думаете насчет Насапака? Потому что я думаю, что как раз сейчас самое время для него. Давай, Насапак, поехали с Антуаном Гризманом, который приносит в паке нам что-нибудь. Сильва. Если воспринимать это как намек, то что ЛФА и еще к тому же португалец Мауриньо, то я согласен. Месси, ну принеси себя же в паке, пожалуйста, это Балази. Нет, это не Балази, это Бакамбу, я не знаю, кто это, если честно. Плюс нам еще выпал очередной тролль Нойера. Алаба, ну давай, Алаба, пожалуйста, скипаю, и тут Делафео. Нет. Так, сейчас я вот так вот сделаю, и пак понесет нам. Ну, это ради того стоило, по-моему, это того вообще не стоило. Хотя, как сказать, нам золотой набор бесплатный упал. Антуан Гризман, принеси в паке мне что-нибудь классное. Да, Калигури, да, с паками пока что совсем все плохо. Ляказет, давай, давай, давай. О, нет, почему я вдруг подумал? Я не знаю почему, но у меня сразу мысль, что это был Месси, хотя он не ЛФА, но... Ну ладно, пьяти так пьяти. Так, сейчас пак открывается, я не буду смотреть, что мне там упадет, может быть, и выпадет сейчас какой-нибудь Мотом или Роналду, но я этого не увижу только сейчас. Нет, сейчас я этого тоже не увижу. Хотя, подождите, хотя мне выпал Гризман апнутый, а это о чем говорит? О том, что он стоит 1040, так что все нормально. Давайте даже проверим, потому что я уверен, что он неплохо там стоит. Да, он где-то 40, ну ладно, 30-40 тысяч он стоит. Давайте, Роналду, Месси, я знаю, вы прячетесь где-то в этих паках, но, например, это у нас еще кто? Кэмерон. Так, ладно, у меня идея открыть пак с самим Ибрагимовичем. Давайте попробуем, но мало ли, может быть, получится. Открываем пак Ибрагимовичем. Так, смотрим, что получится из этого, я не знаю. Но надеюсь, что это хоть как-то повлияет. Ну, Алаба, давай, принеси мне. И, ну да, конечно. Гризман, давай, принеси мне. Опа, ФРВ, Франция, почему Бензема мне не падает? Ну, блин, что это за фигня? Так, а вот это интересно, это апнутый Ньян с рейтингом 75. Сколько он стоит, я, кстати, не знаю. Давайте посмотрим. Он, ну, в принципе, мало он стоит, я думал, побольше. Но, в любом случае, это интересно. И здесь у нас что-нибудь Густаво, да, Луис Густаво, кстати, у него разве не 82 был рейтинг? ФРВ, опа, Левандовский, дамы и господа, первый раз мне падает в этой фифе. Да, интересно, рейтинг 88, и что, собственно, у нас он стоит? Давайте посмотрим. А он стоит у нас 57 тысяч, я думаю, где-нибудь 60, может быть 70. И это круто. В паке с